с вами Даша, и вы попали на мой канал. Сегодня я снимаю видео, я, в общем, Зачем? Зачем? За борщом. Ну, как ты сказала? За каким городом? Я отдыхаю за Геническом. Я отдыхаю за Еще меня слышно, да? Ты заколебала, выключай давай. Я не слышно. Я нахожусь за Геническом, на поселке Стрелково, и мы сейчас на море. Море обалденное, очень теплое, чистое, и люди уже купаются. Там так очень классно, я уже купалась, сейчас вам его покажу. Оно, короче, море бушует, играют, как говорилось в стихе, играют волны, ветер свищет, и мачта гнется и скрипит. Играют волны, ветер свищет, и мачта гнется и скрипит. А дальше я не помню. Завтра я буду снимать видео, как я, короче, я не буду говорить, что я буду снимать. Это будет для вас сюрпризом. Завтра я уже буду... Вечером я выйду на гейзер. Это, если вы не знаете, что такое гейзер, это горячий источник, это из-под земли, где-то метров 3, может 4, вот 5, может где-то так. Есть вода, джерель, как-то она называется. И, в общем, оттуда вот там труба проведена, и из нее вытекает теплая вода. А если вообще подойти к трубе, то там выливается вода, и кажется, что ты как будто суп варится из тебя, как будто ты в супе варишься. Там получается все булькает, там пена, и ты когда руку с воды высовываешь, что бульбашки на руках. В общем, вы все увидите. В общем, если вам понравилось это видео, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал, если вы еще не подписаны. Всем пока!